киевском кафе «Альфредо» на бульваре Дружбы народов экс-нардеп от партии «Свобода» напал на посетителей. Потасовка произошла в воскресенье 14 февраля во второй половине дня. Как мы узнали из собственных информационных источников в МВД, участниками стычки, с одной стороны, были бывший нардеп от партии «Свобода» Олег Гелевей и его ранее судимый товарищ, а с другой стороны, киевлянин, пришедший поужинать. Очевидцы рассказывают, что в кафе вошли Гелевей с другом с явными признаками алкогольного опьянения и затеяли конфликт с официанткой из-за обслуживания на русском языке. За девушку вступился один из посетителей, и тогда свободовец с товарищем переключились на него. Спор на тему «Чему недержавную» перерос в поножовщину. Товарищ Гелевея достал нож и вместе с экс-нардепом зажали своего противника в углу и нанесли ему резаные раны клинком. В заведение была вызвана следственная оперативная группа, а потерпевшему вызвали скорую помощь. Полиция завела уголовное производство по части 4 статьи 296 УК Украины «Хулиганство с использованием заранее заготовленного предмета для нанесения телесных повреждений». Предварительно известно, что на месте задержали товарища Гелевея. Экс-нардепа допросили и пока отпустили. Санкция статьи предусматривает наказание до 7 лет тюрьмы. Сейчас следствие пытается установить, кто именно пронес в заведение нож и стал инициатором конфликта.